Так, доброго ранку, доброе утро. у нас не совсем доброе, всю ночь бомбили. Горе соседи у нас. Ну, не горе, а уроды. Футбол. Двойной цикл будет сейчас. Уже начался. Отбор на 2026. Были товарняки. Ну, товарняки я комментировать не буду. Вчерашний день что-то помню по памяти расскажу. И на сегодня. Так, группа А. Там на первом месте Словакия. 6 очей, на втором Германия. Сыграли по 2 матча. Сегодня Германия, Люксембург. Ну там, понятно, 10-0 будет. Северная Ирландия, Словакия. Северная Ирландия в порядке. Я думаю, Северная Ирландия сегодня может дернуть Словакию 2-1. Так, группа B. На первом месте Швейцария. 6 очей на втором Косово Швеция Словения так сегодня Косово Словения ну будет битва я не вижу проблем чтобы Косовары взяли два очка хотя Словения это квалифицированная сборная у них там всякие шешки есть ну Косоварам будет тяжелая игра от обороны ну Косовары такие же у них есть кому забить этот на контратаке мяч так, Швеция, Швейцария. Ну, битва будет. Шведы, думаю, всегда хороши. Швейцарцы тоже, в принципе, в тонусе. На первом месте идут. Ну и ближе ничего вижу. Так, э, группа Си. Дания на первом месте 7 мачей, 3 матча. Шотландия, 7 мачей, 3 матча. Греция, Беларусь. Шотландия, Греция. В принципе, равный матч был долго была тяга Мотина. А потом в самом конце шотландцы, ну там вратарь один привез мяч такой тупой. Допустили такую, типа, уверенную победу. Ну, уверенной победы не было. Потому что шотландцы сейчас у них хорошая плеяда. Начиная от Мактумина, заканчивая игроками АПЛ лидерами. Ну, это такие стали да, пробиться, бороться. Беларусь, Дания. Ну, Дания вынесла 6-0, Беларусь, понятно. В Беларуси последний раз футбол был нормальный, это еще при СССР. Я помню, это Гоцманов, Олейников. Это 1981-82-83. Потом Беларусь такая стала. <coughs> Группа Д наша. Франция 6 очей, Исландия 3, Украина, Азербайджан по одному. Франция, Азербайджан. Ну, я думаю, тут 3-0 будет. А то, может, 4-0. Исландия, Украина. Ну, Исландия в порядке. Лидеры сборной, там, и игроки Лиля. И других, э, ну, команд топ-уровня европейских. С ними будет очень тяжело. Исландцы уже давно не мальчики для Битя. А грант, как ни странно это звучит, для населения 350 тысяч. Я не вижу проблем нам не выиграть забить свою ковырялку, а то может и вторую. Играть вторым номером, и все равно полезут вперед. И забить свои мячи. Я верю в сборную Украины. Так, группа Е. Испания на первом месте 6 очей, Турция на втором. Там, кстати, наши малолетки на чемпионате мира 20-20 проиграли. Я не понял, по какой причине дисквалифицировали лидера сборной. Но в целом наши сыграли хорошо. Да, испанцы прекрасный мяч один забили, но и не более. Хорошая такая, долговая сборная, именно команда. Но знаете, что пугает, что нету таких звездочек, на которого ты пришел. Просто все боролись, старались. Так, Турция на втором месте, Грузия на третьем. Ну и вся борьба еще впереди. Испания-Грузия сегодня. О! Ну, понятно, что Украину надо смотреть. Но и этот матч классный. Я думаю, Испания победит 2-0. Но грузины в порядке. Хотя грузинам сейчас нет каких-то авторитетов. Динамо Тбилиси вот это знаменитое. Конец 70-х, начало 80-х годов. Кубок Кубка выигрывали. В сборной были постоянно Суаквилиза, Чивадзе, Дараселия. сейчас они опять выросли. У них Микаутадзе есть, тот же самый Хвича. Да будет бой, будет битва. Но я, я, я рекомендовал бы смотреть этот матч. Болгария, Турция. Ну, непримиримые соседи, исторические войны. Ну, турки выиграют. Болгары сейчас отстой. Я думаю, турки 2-0 выиграют. Группа F. Португалия 6 очей, Армения 3, Венгрия 1, Ирландия 1. Вчера был... Не, не, они будут 11 играть. Ну, 11 прокомментирую 11 -го. Так, группа G. Нидерланды по первое место 13 очей. Уже видите, сколько игр, 5 игр. Польша 10, Финляндия 10 на третьем месте. Я смотрел игру Финляндия, Финляндия, Литва. Литва первые забили. Там Янаус, Янкаускас, главный тренер, это ну, чудак выиграл Лигу чемпионов спорту, Лигу Европы. <coughs> Для Литвы это, ну, я помню, раньше их они хорошие были. Жаль, через Призак был. Норвбекас у вас там, Иванаускас. С Вильнюса никто не уезжал сухой. <coughs> у них такой был тренер, беленький такой, курносый. Финляндия, ну Финляндия дожала, у Финляндии тоже неплохая сборная, там люди и в Палермо играют, и в других клубах. Забили свои две ковырялки, выиграли 2-1. Мальта Нидерланды, ну Нидерланды на одной ноге 4-0 сделали. Следующие матчи в этой группе 12-10. Группа H. Австрия на первом месте, Босния на втором, Румыния на третьем. Так, по вчерашним матчам. Австрия Сан Марина 10-0. Ну тут как бы все понятно. Взяли их свои ручки и раздавили. Кипр Босния 2-2. Ну, киприоты, видите, у них сейчас клубный футбол опять по тросу киприотов. Они на подъеме и залобали 2-2. И босняки хорошие, но они равные команды. Босняки уже такая возрастная, сейчас у них таких звезд нет, как Джека был молодой когда-то. Так, группа И. На первом месте Норвегия 15 чей, Италия 9. Вот Норвежская 15 чей. Так. Они будут 11 играть. Но 11 прокомментирую. Завтра прокомментирую. Северная группа G. Северная Македония на первом месте. Бельгия на втором, Уэльс на третьем. Вот так вам Северная Македония. Видно, молодежь хорошая появилась сегодня Казахстан Лихенштейн. Да ну а чем не победили Лихенштейна? Ну пора выигрывать. Верю в победу Казахстана 2-1. Бельгия, Северная Македония. Ну будет битва, крайне крутой матч. Я думаю, Бельгия победит сегодня 2-1-3-1. Группа К, Англия, на первом месте после 5 игр, Албания 8 очей, Сербия 7. Угу. Смотрел я матч Ам Албания. Не, нет, А, то это Варняк смотрел. Англия Уэльс. Англия там размазывала. Довольно-таки сильный Уэльс в одни ворота. Но ну, 11 будет. 11 прокомментирую. И группа чемпионат мира, группа Эль, Хорватия на первом месте, Чехия на втором, первое-второе место делят. Фареры на третьем отмечаем, Черногория только на четвертом, Гибралтар. Вчера были матчи, Фареры обыграли Черногорию, но это сенсация. Я если бы давал прогноз, я бы такой не сказал бы. И Чехия с хорватами сыграли в ничью. Я смотрел этот матч, они там тыкались-пыкались. Обе команды играли такой прессинг по всему полю. У чехов сейчас нет таких, типа, как Карл Поборский. Ну, игроков это плеяда, когда они на Европе призах были. Ну, команда такая, трудолюбивая. 5-6 человек играет и в АПЛ, и в Бундеслиге, и в этом, и в Лиге 1 Франция. Матч был равный абсолютно. Ну, а так, в принципе, все. Больше, как бы, новостей нет. Смотрим сегодня матч. Исландия Украина, ну и Испания Грузия однозначно.